Завтра в Камышине откроют памятник самолету Як-1. Это точная копия боевой машины, которой управлял легендарный летчик Алексей Моресьев. Изготовлен памятник в Тверской области и сделан из оцинкованного железа. Монумент будет возведен в самом центре Камышина на пересечении улиц Ленина и Некрасова, где 100 лет назад родился Моресьев. Церемония открытия памятника приурочена к Дню памяти и скорби 22 июня. Участие в церемонии примут военнослужащие и молодежь. Из столицы приедет сын знаменитого летчика Виктор Алексеевич Моресьев.